Главное эта тема лично для меня. Э, компактно, что у меня случилось случай такой, когда э, Громадской суспис, когда меня выбрали головой, мне выбрали революционную. Э, некоторые здесь сидящие, которые я знаком и ближе, знают. Даже пан Дмитрий знает об этом, потому что мы имели время сидеть и это переговорить за круглыми такими меньше как сегодня. Э, меня выбрали революционно, потому что с революционной случилось... Почему я доведу и рассказываю? Потому что это как раз это концепция воля народа. О том, что мы говорим, что мы говорим, что мы пассивны. не должны быть пассивные. Я уважаю свою силу, потому что они пассивны. Они мне доверяли революціону. Я был месяц без печати. Вы полностью знаете, что такое в те времени житир, они перегревались. Я стал головой е, службы разные. до меня, я говорю, берите, арестуйте. Ну, не могли, потому что было окруженное село, была осада, в народу себе брали. Потом были выборы, не говорю о результатах, то не суть Они как были, тогда были на последних выборах. Когда народ тебе доверяет, ты как человек, который в село, ты не имеешь права их зарадить. Когда головой на 4 года на 3, когда согласен с Волошуком, что голова администрации, действительно может быть, он классный человек, хороший человек. Вот у Рахова допустим, был такой очень хороший, мне понравился, как раз по дороге я рассказывал что медведь такой. Ну, шесть месяцев не угодило, очень много сделали за 6 месяцев. Очень много сделали, и такой перспективный, и очень разумный, и интеллектуальный, который имеет все качества лидера для того, чтобы руководить районом. В нас дефицит сегодня. Потому что мы говорим о кадрах, у нас дефицит кадров. Потому что когда мы приходим в Влады, действительно мы не спрашиваем народ. Вот село тоже есть, где-то село Махинации. Про меня легенды шли, что ну что там диктатор, что ну что там. Были выборы, что у меня прокурор, прокурора, и он, а не помощник прокурора. Стоял около я с ним сидел, стал глубоко. ну, 3 часа, 4 часа, 6 часов, он устал потом. Говорю, ну, ты же понимаешь, ты же видишь как. Говорю, ну, что я понял. Начал убедить всех. Потом, знаете, с знаете, такое легендарное имя в Раху, в администрации 17 лет. Немножко мы не поразумелись так по жизни. Потом в конце я говорю, ну, что ты там делаешь, не может быть, ты как? Потом он баллотируется на областный депутат, Герман Алексеевич. Для того, чтобы поднимать ваше имя, как вы были раньше, вы должны что-то делать для Он мне очень помог в детячем саду. В те времена я построил детячий сад с нуля. Новый, классный, э, сучастный. Может быть, в Закарпатье котируется среди 20-х лучших, не говорю по мне лучше. Э, это в те времена, когда нет э, денег, когда не дали сбережения. Он очень мало, э, мало дал. Территориальная громада помогла. Я говорю, я скажу вам, вы, я думаю, что вы возьмете хорошие баллы. И он взял второе место. Но когда по списке мы шли. Он говорит, как? Кто вот так видите, честно. С нуля, вышли, нормально. Но для, надо делать для людей что-то. И хочу сказать, что политическая воля людей у нас отсутствует. К сожалению, я у себя говорю, что у меня есть ее силу. Когда есть какие-то проблемы очень серьезные, когда я, я знаю почему, вроде я такой, вроде неплохой по жизни, кто знает меня, но никогда не нашел общий язык с владой. Вот сколько влады были, глава администрации, никогда не мог, чтобы мы были такие хорошие друзья, а мы были такие рабочие. А знаете почему? А потому что всегда я говорил думку своего села. Я не мою, что я стоял, я Женя Хусеев, я говорю, а я вас всех попрошу, начальник, виденев. Делаємо, що зображення села і ставим же такой вопрос. Были такие случаи. Были захват земли в 1997 році. Все знали об этом. 300, 500, 800 чоловік. Все село, начальник СБУ, прокурор, все здесь, ну как підтримуєте в реформу сільського голови, которая веде в ні. или нет. Значит, голосування однозначно 20 людей не підтримали, остальное все, що було так. Я говорю, я же не хочу, я же не делю землю. Вы же можете всегда поймать, вы знаете, как поймать сегодня, делайте схемы ваши. И этим доказательством, потом оно прошло, что э, люди надо, чтобы нам верили политики. Мы можем концепции писать очень красивые, конечно, эта концепция очень хорошая, я поддерживаю, я думаю, что это громада моего села, я думаю, всех румынских сел будут поддерживать. Я уже довел, просто поставил, чтобы было быстрее, только что приехал с я не успел, чтобы я бы пригласил здесь голова общественной организации румынской, который с и Кожбук, но ну, я являюсь и заместником организации Кожбука, кроме главы Сельской Рады. Но ну, у нас активизируется сейчас дача. Иван Иванович, бывший областной депутат, Ботуш, такой, такой есть, если знаете, который активно работает. И хотелось, чтобы мы просто впредь очень каждый на своем, потому что мы здесь, я знаю, что мы все сведомые, мы здесь сидящие. Мы знаем, довести до народа, э, от, до сердца, чтобы люди не продавались даже на референдумах, даже на выборах за мешок мухи, за 100 гривен, за то. Вот, вот у нас это, мы можем, ну, красиво писать, вот есть, как свекровь, ну, купят их, и мы проиграем. Ну, есть сведомые, в других странах цивилизованных, даже в такой Румынии, я вам рассказываю случай про Румынию, потому что интересно говорить, по крайней мере, знаете вы больше, чем я. Был на храме я в Румынии один раз. Ну и там потом кинчился храм, говорили, знаешь, такие храм, после э, на банкете все, ну сюда. Я говорю, я не буду, я буду с людьми здесь. И там старые люди за 70 лет видимся, ну Сол, в какой ты партии? <плодисменты> я думаю, ну у нас, у меня все равно никто не интересуется 70 80 лет какой партии. Они потребуют, если я говорю, что там так, так, так делаем пропаганду такую. Думаю, что и в других селах так, и в городах, в принципе, так. Кто там ходит по квартире и как ходит. Он говорит, какую ты партию? Я говорю, ну, я РСДП. Он не сказал, о, потому что ну, социал-демократы румынтовы. А почему? Ну, они здесь сидят в Мараморжу, все крайне правые. Ну, я объясняю, что вот, ну, в середине вот так, ну, спилкование, что за меня. Люди, сведом, в Румынии политические зрелище чем у нас. А Оказаться, что она аграрная страна, немножко... Э что она старая, очень трудолюбивые, что они любят на сельхозяйство, овцы то старые, и им они очень недовольны этим Евросоюзом. Я вам скажу, что они видят, что они зависимы, а они все земли вернули назад, все газдуют, имеют хорошая продукция, но сейчас начали им условия разные поставить. Да, ну когда резать свинью завтра только, завтра, писа завтра, они как, ну, было, я думаю, что слив наших дедов, что раньше так было и у нас когда-то. Мы не привыкли, мы не готовы к этому. Стремление к Евросоюзу, я знаю, надо изучать, не надо быстро спешить. Мы в Евросоюз, мы хотим, ты знаешь, что это такое. Ты готовый. Ну же мы не готовы, мы не умеем плавать озеро, которое 10 километров. Даже они не готовы Даже если они не готовы, но и мы не очень такие. Чтоб... Я, ну, у нас круг листили, это задумка. Так что я э, призываю нас всех, где мы, мы ни находились, что мы э, к людям, просто политическую сведомость людей, э, чем можно, друзей, братьев, сестров, где бы ни находились, на свадьбах, э, извиняюсь, на похоронах даже, или на поминки у нас водят очень много людей, где-то вот так сидит в стороне, 5-6 человек, говорить с людьми, где-то объяснять людям, что это такое, потому что не каждый же объяснит, А Миша, Юра, Снухи, Тетя Алина тоже. И у нас что-то берет. И кажется, что... И вот это, это наша будет инициатива, это будет группа наша. Мы сделаем для Украинского что-то. Это мы все. Нашим э, примером.